Доброго времени суток, дорогие друзья! С вами снова Таран Татьяна. Сегодня я хочу поднять очень интересную тему, которая вроде бы затерта до дыр, так как сказать, потому что все знают, кто такие вампиры, энерговампиры, но на самом деле, как они становятся ими, об этом мало кто рассказывает. Я хочу сегодня рассказать об этом, как это происходит, чтобы каждый человек, который послушает это видео, чтобы он понял, вообще он является энерговампиром или он человек-источник. В каждом из нас есть вампир и есть источник. И вот в зависимости от того, как вы живете, какие вы цели ставите в своей жизни, вы определяете, на какой стороне вы будете. На стороне энерговампира, который ходит, собирает энергию с людей, или вы человек-источник, который дарит и отдает энергию. Вот через творчество, через свои все возможные способности и возможности проявляться. Потому что страх — это тоже вампиризм, поверьте. Когда вы боитесь, это вы качаете энергию даже у других людей. Как человек стает энерговампиром? Он стает тогда энерговампиром, когда выбирает, что ставит на первое место чужую жизнь. Это мужа, жены, детей, чужих людей, забота о их росте, все свои ресурсы тратит на мелкие решения, пока те люди, для которых он служит, решают свои глобальные вопросы для личного роста. Вот долгосрочное вложение личных ресурсов приводит человека в опустошенность, болезни, угрызение совести, что жизнь прошла, потеряно время, силы, молодость, возможности, нереализованные собственные идеи. И что он ощущает? Он ощущает чувство неблагодарности от тех, кто использовал его самопожертву и ресурсы по его же собственному желанию. То есть он в результате хочет услышать слова благодарности, щедрого вознаграждения за службу. Но человек глобальных целей не замечает и быстро забывает мелкую помощь сравнительно со своими достижениями. А людей, что выбрали служить кому-то помощником, а не своей задачей души, жалеют очень. Они не являются для них приоритетом и большой ценностью. Глобалист не должен никому ничего, так как он выполняет важную задачу души своего пути. То есть для него это важнее, чем бесплатно и безвозмездно и позволять себя разрывать на мелкие кусочки потребностей других. И знаете, такого человека нельзя осуждать за то, что человек глобально мыслит и не замечает другорядно мыслящих и живущих людей на вторых ролях. Поймите одну вещь: нельзя распылять себя на мелкопрофильные, бесплатные текущие вопросы жизни для чужих достижений. Они этого не заметят и даже не оценят. Достойно не оценят. Ценят только тех, которые достигли больших успехов и у которых можно чего-то научиться. То есть какие-то результаты для человечества, и он сумел, этот человек, продать дорого свою ценность, а не потратил себя и не создал ничего ценного для общества. Такие люди абсолютно не ценны. Как выглядит пустая трата себя? Забота подонных, забота комфорта домочадцев, бесплатная, подчеркиваю, бесплатная забота комфорта о домочадцах. Просьбы помочь кому-то выполнить мелкие какие-то вопросы чужих людей или близких. Отложить свои планы и идеи для воплощения в реальность и не сделать первые шаги для этого. Это тоже вас ведет в вампиризм.
Потом поставить чьи-то мелкие просьбы превыше своих глобальных. Тратить личные ресурсы, время, деньги, энергию, способность, ответственность за свою жизнь на детей, там чужие, там на своих детей, на внуков, там забрать со школы, садик, кружка, отвезти там в больницу свекровь. Вот когда человек тратит себя на это, вместо того, чтобы выполнять очень важную задачу на планете Земля, для которой он пришел, вот происходит вот это то, что дальше буду рассказывать. Пока человек тратит на других себя, без пользы для себя и своего развития, он обнуляет себя. И смысл жизни, и для чего она вообще дана была ему в целом. Если вы себя нашли в этом, то есть вы чувствуете, а вам отзывается все, что я сейчас говорю, это вы же сами себя поставили на другорядную роль своей же жизни, где на самом деле вы являетесь хозяином ее, а не то, что вы должны решать другие какие-то вопросы чужих людей, пока они решают свои. То есть вы служите расходным материалом для людей, которые решают свои глобальные вопросы, а вы мелкие решаете. Поверьте, это очень плохой вариант жизни, выбранный вами. Вы забираете у себя ресурс, что дан для создания себя как проекта, который служит человечеству пользой. Вы теряете драгоценное время, ресурсы для важного пути к вершине итога жизни, а значит возвращаетесь на 10 шагов назад. Человек, который осознал это, что он потратил максимум на всех, а взаимности нет и ресурсы утрачены, неосознанно ищет, как вернуть все утраченное там, где он оставил, и у кого же его взять. Вот здесь начинается вампиризм. Красивый вампиризм. Рука дающего без избытка становится рукой просящего от недостатка, потому что смысл жизни утерян, как и все ресурсы, и истощенный человек ищет человека-источника, чтобы себя наполнить новизной для восстановления собственных сил и смысла жизни, или чтобы просто скачать жизненную энергию с него. Как он это делает? Этот человек звонит ресурсному человеку и задает разные глупые вопросы, забирает у него так время и силы. Потом жалуется на жизнь, просит помочь решить мелкие вопросы. Это, например, помоги мне там решить с ребенком, позвонить кому-то, договориться с кем-то там. То есть сам не может, просит кого-то. Это еще он может, когда он присутствует с вами, он может поправлять на вас одежду, ваши вещи ставить так, как и нравится ему в вашем пространстве. Он дает умные советы, которые сам вообще боится использовать на деле. Обесценивает ваши достижения, приводя в пример других, больше достигших в вашем направлении развития других людей. Говорит очень много умных речей, а дела ноль. Давит вам на жалость, чтобы получить бесплатно то, что ему нужно от вас. Что вы начинаете чувствовать, когда долго контактируете с таким человеком, который часто под видом мнимой помощи и беспокойства о вас или постоянные просьбы ему помочь, он постепенно выбирает из вас жизненную энергетику. То есть, что вы начинаете чувствовать, когда вот это все происходит?
Вот все, что делает этот человек, вас начинает выводить из себя по капельке. Каждый раз во время контакта. А неудобно же прогнать из-за того, что человек проделал какую-то работу, помогал вам как-то, и вы, которую даже вы не просили, чтобы он вам помогал, а он сам навязывался. Пример. Вы отдыхаете дома, занимаетесь семейными делами или важным проектом всей вашей жизни наедине с самим собой. Приезжает свекровь и начинает и настойчиво рвется в ваш дом со своей помощью, которую меньше всего вы ждали именно вот сегодня, когда вы очень заняты собой, своим проектом. Ее выгнать непристойно, это поведение, да, выгнать, потому что это некорректно по отношению из-за ее статуса. Как бы и проявить нужно уважение. В результате вы откладываете свой проект и тратите свое время на нее. Вот так у сильных и успешных людей выбирают по капельке каждый раз энергию люди, которые хотят возместить то, что сами по своей глупости потеряли и хотят доказать свою ценность хотя бы в мелочах. Этот процесс можно сравнить еще с таким примером. У вас есть мешок с зерном, готовый к продаже. И тут появилось несколько мышей, которые каждый день, несколько раз на день уносят по 100 грамм в день. Через месяц вы видите потерю и досыпаете заново, но так и не знаете, кто это делает. А значит, и потери продолжатся дальше, и остановится рост продаж из-за потерь, которые вы не знаете, откуда эти потери. Та же история применима с энергией ресурсного человека и того, кто потерял или не сумел, поленился, побоялся или возомнил, что все ему что-то должны просто так. Родители, государство, руководство и так далее. Такие люди часто даже сами не понимают, что стали постепенно энерговампиром из-за потерь на пути жизни своих ресурсов, которые потратили не на глобальные вещи, а на всякую шелуху той же жизни, своей жизни. Со временем сильный человек начинает чувствовать дискомфорт, раздражение в том пространстве, где много помощи, о которой он не просил, и неудобно отказать и обидеть того, кто давит на жалость. Энерговампир таким способом создает комфортные условия для своего существования рядом с человеком-источником на длительный срок. А человек-источник регрессирует, стает заложником собственной порядочности и щедрости богатства глобальной души, достигший собственным трудом своих возможностей, а когда наедине с собой, то понимает, без энерговампира, в кавычках, помощника, чувствует свободу, уверенность, адекватную самооценку себя и своих достижений, а дела идут вверх. То есть в случае, если именно вы человек-источник, вы используете все свои накопленные ресурсы по максимуму, и это дает максимальные плоды ваших трудов за длительное время, которое было потрачено для глобального результата, что принес пользу семье, обществу, экономике вашей страны. За вами останется след в истории человечества той полезной ценностью, что вы создали после себя и оставите на потом. А те, кто на вторых ролях готовы жить, никто не вспомнит и не захочет вспомнить, так как нет полезного повода, что могло напомнить об таких людях. Ведь они ничего полезного не принесли за всю свою
длительную жизнь и, мало того, даже искали, как откусить кусочек у сильных, пока они заняты творением собственной истории и блага для других поколений, чтобы подать для них пример, создавать и делиться от избытка, контактируя только с подобным человеком-источником. Если вы источник, вы можете создавать глобальное и важное для социума и мира в целом. А со слабыми надбирайте у себя тот избыток, которым можете поделиться как благом развития для человечества, что продолжит вашу миссию. Ваша задача — слышать свою душу и ее задачу на планете Земля. Это ваше полное право. И вы не имеете права опускаться с огромным потенциалом на уровень тех, кто пришел воровать вложенные ресурсы Вселенной своей ленью, страхами, регрессией, гордыней, обидой на весь несправедливый якобы мир, потому что на планете Земля выживают только самые сильные, а большинство здесь только такие, и у каждого есть все для того, чтобы нести благо и его расширение настолько, сколько дано от Вселенной ему объем жизненной энергии. Что происходит, когда вы выполняете свою миссию? Вы усиливаете объем энергии, неуязвимость, влияние на окружение, здоровье, суперпозицию в социуме, антихрупкость психики, моральный дух, апгрейд личности, уважение в обществе, интерес к себе, расширение возможностей во всех аспектах жизни, внутренние опоры духовные и финансовые, которые вы самостоятельно сможете создать без помощи других, комфорт души и тела до момента заката своей красивой и важной жизни. О том еще, что вы усиливаете. Яркий вкус жизни через призму целостности с миром, свою самооценку, что и формирует ваши достижения в глазах общества и удовлетворенной души, выполненной задачей, выбранной ею до рождения на Земле, в человеческом теле. Знайте одно главное, самое главное. Монетизируйте все, что вы умеете делать с наслаждением, и тогда вы никого не будете искать, чтобы держаться за него. Только вы будете главной опорой для себя, своих потребностей и целей встать на вершину истины своего существования. В этом заключается цель Вселенной, что создала вас как глобальный проект и дала все, чтобы вы оправдали проделанную работу ею для продолжения течения жизни на одной из самых красивых планет под именем Земля. Выбирайте только кем быть. Низкочастотным человеком, который может быть на 80%, или высокочастотным, который тоже может быть на 80%. Вы отбираете или даете? Какие мысли вы культивируете в себе? Например, где взять безвозмездно или как создать и поделиться от избытка. Ответ вам откроет ваши глаза на себя, кто вы на самом деле. А последний честный вопрос, еще последний.
кем мне хочется быть и каким мне нравится быть. Вы ответите себе сами, какими красками ваших поступков будет нарисована картина вашей жизни и ее результат. Захотят ли любоваться ею и брать пример с вас будущее поколение? Честные вопросы к своей глубине души. Только ваша душа знает все о вас. Никто другой не знает. Я верю в то, что, просмотрев это видео и услышав каждое мое слово, которое проникнут в ваше сердце и мышление, определят, кто вы и чего хочет ваша душа, как вы хотите жить эту жизнь. Но если вы, прослушав все от начала до конца, не разобрались в себе и очень хотите, то милости прошу на мою личную консультацию, где персонально разберем ваш вопрос. Переходите по ссылке в описании или оставьте ваши контакты там, в комментариях. Мы свяжемся с вами за очень короткий срок. Подписывайтесь на мой канал Space of Freedom. В переводе это пространство свободы, потому что я считаю, что каждый человек должен жить в свободе с самим собой, в гармонии с самим собой. Если он живет в свободе с самим собой, моральной, физической, эмоциональной, то он будет счастлив, он будет богат, он будет успешен. Он будет развиваться, он будет развивать этот мир, он будет отдавать миру, а не забирать у него. То, что вы услышите от меня сейчас, это только маленькая деталь от всей картины мира, которую я вообще знаю и ощущаю, и понимаю. Это все рассказываю для того, чтобы, еще раз повторяюсь, в каждом видео я это говорю. Я хочу жить в обществе красивым изнутри и снаружи. Я хочу, чтобы каждый человек транслировал свою любовь к миру, а не свою ненависть к миру, который у него отбирает его же самого. Я хочу, чтобы каждый человек ощущал себя нужным миру не потому, что он что-то должен, а то, что он от избытка может отдать. Смотрите мои новые видео. Они очень важны, они очень цельные, они очень способные проявить в вас то, что вы, возможно, даже и не подозреваете, что у вас есть красивое, прекрасное, чудесное, что может развивать вас, изменить вас. У меня есть фотографии, которые я была 3 года назад и сейчас. Знаете, это разные люди, потому что я жила вне ресурса. Когда я нашла свой ресурс, я его восполняю сама, без людей. Мне не нужны никакие люди. Вообще. Я могу его восполнять сама. Поэтому приходите ко мне еще, пишите, звоните. Я с вами могу лично общаться, могу дать личную консультацию. Поверьте, ваша жизнь раскроет вас по-другому, если вы пообщаетесь со мной, потому что я была, возможно, на вашем месте, если вы меня слушаете. А если вы вообще меня слушаете, значит, вам чего-то в жизни такого не хватает, что может открыть вашу глубину, и вы раскроетесь целым морем. Вы будете не маленьким озером, а огромным морем для самого себя. До встречи, до свидания.